Your heart's overburdened. You hold your friends within your heart like stones in back. I hope I'll do them someday, so please throw them away to the backyard. I'm singing, singing it. The song's sinking, sinking up. I'm singing, singing. La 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 la. I'm walking down the lane whistling, my heart's overburdened. I'm one of the luckiest men in the world. I'm stoned in your bed. Come on, you gotta. After all these years of lagging, my heart's overburdened too. I'm singing, singing. It's don't singing, singing. I'm singing, singing. La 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 la. My heart's overburdened. My heart's overburdened. My heart's overburdened. My heart's overburdened. Верьте в себя. Верьте, и у вас все получится. Я хочу сказать, что я сделала правильный выбор. Спасибо. Не только про сегодня, я хочу сказать, когда принимаешь решение, никогда не сомневайся в правильности и будь верен своему решению до конца. Это было класс. Я так много узнала. Спасибо. Спасибо, спасибо, спасибо большое. Вера, появилась вера в себя. Я не знаю, сегодня такое произошло, что стала верить в себе сегодня. И чтобы у меня была сильная, крепкая команда, и чтобы было у них мечты, как, предположим, даже сегодня. Я сейчас копеечки брошу для того, чтобы еще повторилось это. Сегодня произошло потрясающее событие. Оно многое изменило в моей жизни. Я теперь свято верю в успех. Спасибо всем. Я первый раз ночевала в палатке. Ощущения непередаваемые. И знаете, спасибо огромное
за вот это и готовы к следующему промоушену. Сразу первого Были созданы все условия для этого. Погода, чудо, нам никто не мешал. Мы прекрасно отдыхали и занимались. Все, пришло время. Нас ценят по нашим заслугам. Браво. Когда мы объявляли этот промоушен, я людям обещала, что это будут незабываемые дни в их жизни. Я надеюсь, что так и получилось.